Шановні колеги, розпочинаємо після пресконференцію прес з головним тренером господарів поля ПФК Утрограком Юрієм Юрий Володимирович Гура. Будь ласка, ваш коментар до зустрічі. Коментарик виграли. Наконец-то 394 хвилини, які ми не могли забити. забили два, тим більше я дуже радий, що наконец-то Дима Бровкін розпечатався. Я думаю, це все. старается, работает и все приносит свои плоды. Очень благодарен ребятам, болельщикам, которые пришли в такую погоду. Прохладно было, болели, добились результата. Хотя, я же говорю, по игре тяжеловато. Полтава всегда хороший соперник, мы с ними и на сборах встречались. И вообще много мы с ними провели спаррингов. То, что было неофициальных и сейчас официальных, э, я только могу сказать, хорошая команда, хороший тренер. И я думаю, эта команда должна э, точно быть там повыше, чем она здесь находится. Хорошая команда и хороший результат сегодня для нас и для всех болельщиков александр и Кировоградчика. Александр Светанко, будь ласка, ваше питание. Скажите, когда команда, в принципе, атаковала, и меньше втрачала трохи, 94-та хвилина, у вас не было думки, что мы не выиграем? Посещала чуть-чуть, но все равно где-то там, в глубине души, все равно думал о победе. У меня вопрос тоже. Юрий Владимирович, это ну, игра, которая была, замыкала первый круг, 15-я игра, а я понимаю, это как чемпионские раунды, примерно в боксе. Я... Мотивация, как вы если не секрет, как вы настраивали именно завершить первый круг и на последнюю встречу первого круга? Какие-то были особенности? Ну, какие особенности? Ну каждую группу выходим выигрывать, и таких особенно ничего не было. Просто э, хотелось я говорю, угу. уже переломить эту сеть неудач, тем более после Тернополя. Того, э, игра, ребята как-то так чуть сникли, потому что, ну, сами понимаете, результат э, давлеет. Угу. С, были вроде бы на десятом. Высоко-высоко, потом где-то раз осечка, и ты уже опускаешься. Все команды равные. Сейчас очень э, такой тяжелый чемпионат. Я думаю, он, он один, наверное, из всех чемпионов, который проводился за все время. Вот сейчас э, каждая команда может э, подарок сделать. Э, здесь нету слабых соперников. У кого-то еще вопрос есть? Ну, желаем вам победы над Олимпиком в следующей домашней встрече. Успехов! Успехов! Спасибо. Вы на правильном пути.